Ярослав Романчук, экономист, бывший кандидат в президенты Беларуси, на связи со студией «Настоящего времени». Ярослав, а скажите, вы сегодня наверняка следили за пресс-конференцией Александра Лукашенко. Вот эти слова про Россельхознадзор, как будут восприняты в Москве, на ваш взгляд? На самом деле это скорее асимметричный ответ на те действия, которые делает Россельхознадзор. Понятное дело, что белорусской стороне очень не нравится такого рода обвинения. На самом деле они тоже являются необоснованными в том плане, что они доказаны в суде. Поэтому, если мы говорим про реакцию в Москве, понятное дело, если угрожают уголовным делом и заключением высшего должностного чиновника России, то это не может быть воспринято как дружественный акт, как Но это интеграционный. пустые угрозы или это правда он приедет в Минск и отправится, как Баумгартнер в свое время, в СИЗО? Ну, я напомню, что Баумгартнера пригласил премьер-министр, и он приехал. Я думаю, что если даже будет какое-нибудь заседание союзного государства, то Данкверт точно в Минск не приедет. Поэтому в этом плане это носит скорее гипотетическое характер угроза, но тем не менее это посыл такой, что мы будем защищать свои интересы всеми доступными способами, будем действовать по понятиям. Вот знаете, тут хочется понять и вас попросить уже как экономиста нам немножко рассказать. Все же понимают, что через Белоруссию в Россию попадают те товары, которые напрямую в Россию попасть из-за санкций не могут. Но Александр Лукашенко утверждает, что при этом схема чистая и законная. Как это происходит? Расскажите мне о пути креветки из моря в Россию через Белоруссию. Как это устроено? Ну, речь не только о креветках, сколько о мясо-молочной продукции, поскольку объемы совершенно другие. Ну, Он имеет следующую схему. Во-первых, никто не запрещает Беларуси импортировать молочное или мясное сырье из других стран, в частности из Украины и Польши. Потом это сырье перерабатывается на белорусских заводах и поступает в продажу в Беларусь. В то время как белорусское сырье идет на переработку на те же заводы, и с этого сырья делается продукция, которая попадает на российский рынок. Логика такова. Мы для своих нужд ввозим то, что хотим, а вам направляем исключительно белорусское. Вопрос в том, есть ли у российской стороны, у Данкверта, некие жесткие доказательства того, что из польского молока и из украинской говядины сделаны некие продукты, которые поступают в Россию. Поскольку такого рода документов или обвинений не было предъявлено, поэтому Александр Лукашенко говорит о том, что Данкверт, по сути дела, ведет чисто лоббистскую войну против белорусских производителей. Когда он говорит, кстати, о лоббизме, и сегодня Александр Лукашенко намекал, что, мол, с Путиным у него отношения хорошие, но есть некие силы, которые мешают отношениям с Беларусью. Он, наверное, имеет какие-то конкретные фирмы, бизнесменов или чиновников, группировки. Вы можете хотя бы несколько фамилий перечислить, которые занимаются, как вот говорит Лукашенко, лоббизмом против белорусского бизнеса? Я лучше назову структуры. Первое, это, конечно, «Газпром», который не соглашается на цену. Второе, конечно, «Роснефть», которая контролирует известный в России и вообще в мире чиновник и политик Игорь Сечин. Третье, это «Союз молоко», структура, которая так или иначе защищает интересы молочного бизнеса России. Ну, понятное дело, есть аналогичная структура по мясу. И вот 4 структуры, которые, по мнению Александра Лукашенко, лоббируют свои интересы и делают все для того, чтобы вытеснить белорусских конкурентов из российского рынка. Ярослав, я сейчас задам, может быть, крамольный вопрос, но если есть такие влиятельные люди в России, возможно, у них есть какой-то свой кандидат или видение того, кто может поменять Александра Лукашенко в этом несменяемом кресле. Как вы считаете, ему что-то угрожает? Я не думаю, что в данной ситуации у Владимира Путина, потому что ни «Союз молоко», ни мясо, ни тем более Сечин не имеют возможности играть внешнеполитическую игру. Это исключительно монополия прерогатив Владимира Путина. Владимир Путин не видит альтернатив, поэтому идет вот такой торг, идет давление, идет не с тем, как Александр Лукашенко интерпретирует положение Евразийского экономического союза и союзного государства, но опять-таки ни российская сторона, ни белорусская сторона не обращается в лондонский суд, стокгольмский арбитраж или парижский арбитраж, поэтому это все споры по понятиям, которые могут или не могут разрешиться при личной встрече президентов двух стран. Из-за чего так нервно воспринято введение приграничного режима России на границе с Белоруссией?
Знаете, это было основа основ позиции Лукашенко. Мы обеспечиваем свободное перемещение людей, россияне это наши люди, мы россияне, у нас одно государство, поэтому мы, вот даже сегодня на пресс-конференции он сказал, что он не допустит создания барьеров для россиян, которые приезжают в Беларусь. Это действительно и для него и политический вопрос, это и социальный вопрос, и экономический вопрос, потому что российские туристы, российский бизнес являются основным иностранным бизнесом в Беларуси. Скажите, Поэтому а Беларусь... любые попытки восстановить границу или иначе... Люди, которые опасаются преследования в России, могут по-прежнему рассчитывать, что Беларусь будет тем хабом, через который они смогут убежать на Запад или нет? Как вы считаете? Я думаю, если существуют единые списки, которые согласовываются российской и белорусской стороной, имеется в виду ФСБ и КГБ, то, я думаю, такое перемещение будет проблематичным. С другой стороны, вы все знаете, что скорость попадания в эти списки всегда медленная. Отличается. Спасибо большое. Ярослав Романчук на связи со студией «Настоящего времени». Спасибо, Ярослав. Спасибо.